вечер. В эфире программа «Топ Латгалии». Я Лариса Кириллова. И, как всегда, в это время говорим о событиях прошедшего дня. Документалистика. Противоядие против пропаганды. Триумфальное выступление латвийских волейболисток на чемпионате Европы. Об этих и других новостях поговорим чуть позже. А сейчас я хочу представить свою гостью. Это журналист, документалист Сандра Ужела-Фонс. Добрый вечер, Сандра. Добрый вечер. Ну и по традиции начинаем программу с обзора городских новостей. И в этом году Даугавпилсу не быть молодежной столицей страны, хотя по итогам голосования мы обошли всех конкурентов, набрав в 2 раза больше голосов, чем другие претенденты в сумме. Тем не менее, в 2020 году молодежной столицей будет Вентспилс. Почему 5-я попытка оказалась нерезультативной? Даже для меня это было удивительно, потому что знаю, что заявка в этом году была очень хорошая. Мы всегда вносим поправки по результатам предыдущих конкурсов прошлых лет. На данный момент могу сказать, что мы выслали запрос с подробным описанием каждой оценки по каждому критерию, чтобы понять, сравнить с предыдущего года заявкой, сравнить с заявкой победителя, который стал Вентспилс в этом году. В данный момент у нас есть 2 проблемы больших, которые нужно решать для того, чтобы наше самоуправление могло конкурировать с другими самоуправлениями по молодежным делам. Это, в первую очередь, стратегия по развитию по молодежным делам. Второе – это создание сильного конкурентоспособного центра для молодежи. Отметим, данный конкурс проводится с целью популяризации работы с молодежью в самоуправлениях. Его организует Министерство образования и науки в сотрудничестве с представителями Европейской комиссии в Латвии и Советом молодежи страны. Даугавпилская городская дума планирует объявить повторный аукцион на право аренды нового производственного здания. Объект, строительства которого продолжается, должен быть сдан в эксплуатацию в первом квартале 2020 года. Предполагаемый срок аренды – 30 лет. Общая площадь здания, которая расположена на территории Северной индустриальной зоны, составляет чуть более 3000 квадратных метров. В рамках реализации проекта уже построены подъездные пути со стороны улицы Менделеева и Вишкю. Кроме этого, здесь будут созданы и площадки для маневрирования транспортной техники, автостоянки для сотрудников производства. Аукцион планируется провести в конце октября. Одним из условий аренды является создание не менее 60 рабочих мест. Кроме этого, инвестиции арендатора должны будут составить не менее 700 тысяч евро. В Даугавпилской средней школе номер 17 завершаются работы по реконструкции актового зала, который станет прекрасным подарком к новому учебному году для школьников этого учебного заведения. Актовый зал рассчитан на 280 посадочных мест, плюс возможность заниматься танцами, в том числе и бальными. Кроме этого, помещение оснащено системой пожарной безопасности и видеонаблюдения. Установлена здесь и новая вентиляция. Общая стоимость проекта составила 333 тысячи евро. По традиции, в начале августа в Калупской волости проходит День молодежи. В этом году молодежной столицей Даугавпилского края поселок Калупа стал 9 августа. Праздник начался с парада мотоциклов. Событие для местных жителей неординарное, и, несомненно, оно привлекло к себе пристальное внимание как подрастающее, так и старшее поколение. В этот день девушки и юноши Даугавпилского края соревновались в ловкости, скорости и смекалке. В конечном итоге победители были определены. Участие в подготовке Дня молодежи в Калупе приняли Латвийский Красный Крест, общество Асмус Латгалиец и компания Даудком. Обращаем ваше внимание, в связи с проведением дорожных работ с 10 часов вечера 15 августа до 6 часов 16 августа будет полностью прекращено движение всех видов транспорта на железнодорожном переезде номер 324, который расположен на улице Вентас. Общественный транспорт, а именно автобус маршрута номер 21, будет курсировать по дороге П-67, то есть по улицам Даугавас, Сетокшня, Крауjas, Карклю, Видземес и Вентас, в результате чего протяженность маршрута увеличится на более чем 8 километров. 6 сентября в Латгальском медицинском центре состоятся бесплатные консультации детских специалистов. Прием будут вести эндокринолог и отоларинголог детской клинической университетской больницы. Предварительная запись обязательно. Подробная информация по телефону 252 51 010. В нашем современном мире документалистика, пожалуй, является чуть ли не единственной возможностью узнать самому и рассказать зрителю о том, что на самом деле происходит в той или иной стране, предоставить правдивую информацию о том или ином событии. Сандра, я знаю, что вы с документалистикой очень плотно связаны, да, работаете в этом формате. Вот на ваш взгляд, действительно документалистика,
в нашем мире, когда столько много источников информации, является действительно противоядием против всей и пропаганды, фейк-новостей, да, и так далее, и так далее. Вы знаете, я бы не называла это противоядием, потому что все-таки тоже документальный фильм создает автор, и у каждого автора своя точка зрения, да. Я считаю, что в документалистике, почему она нам нравится, да, почему мы ее смотрим, потому что мы видим реальную историю, в реальных условиях, переживаем ее. Я, например, занимаюсь документалистикой, которая основана, в принципе, на моей истории. Мне интересно рассказать больше. Это как репортаж, который мы видим, репортажной журналистикой я занимаюсь. Это как репортаж, который мы видим по телевидению в новостях 2 минуты, но мы раскрываем ее шире, эту тему. Свой первый документальный фильм я начала именно с личной истории. Это было после аннексии Крыма, когда на Западе все говорили, что следующей точкой будет Даугавпилс и Нарва эстонская. И рассказывали такие вещи, потому что люди не знали, что здесь, какие реалии и так далее. И мне казалось, я же родом из этого города, я знаю этих людей, наверняка они не будут поддерживать политику Путина, не захотят, чтобы Латгалия или Даугавпилс стал бы вторым Крымом. И эта история меня очень интересовала, я общалась с людьми и общалась с своими друзьями, и на этом основан сюжет первого фильма. Так как я сказала, что я занимаюсь репортажем, вот расскажу теперь про последнюю историю тоже. Выборы. Я часто освещала выборы для польского общественного радио и в польских СМИ. И последние выборы, на которые я ездила, это были в Молдавии парламентские выборы. А в феврале этого года мы поехали, и у нас было 2 команды журналистские, и у нас было время, чтобы за этот период еще собрать материал для документального кино. У меня были друзья молдаване, я знала об этой стране ровно столько же, сколько знает каждый человек, который родился в Советском Союзе, то есть, что, допустим, столица да? Кишинев, что наш Янис у них Йон, что в Молдавии София Ротару, но я тоже знала, что у моей одноклассницы отец молдаванин, и что они по-другому, например, едят, или там что-то у них интересное блюдо. Ну, естественно, я сделала большой ресерч и с своей коллегой, это был проект для белорусского телевидения, потому что для Молдавии Беларусь это страна как пример, можно сказать. Белорусское телевидение не заинтересовано, Беларусь первый импортер молдавского вина, и мы со своей коллегой поехали туда, и освещали выборы, Приднестровье, все эти вопросы и так далее. И параллельно, что меня удивило, я знала, что половина страны эмигрировала. Полстраны буквально эмигрировала. Это статистические данные по этому поводу есть. Каждый второй молдаванин эмигрировал когда-то. Румыния, Европа вообще. Я вам больше скажу. По статистике сейчас актуально в Италии учатся больше молдавских детей, чем в самой Молдавии. Страна пустая, то есть в принципе параллели как с нами. Меня больше удивило, я стала делать ресерч на эту тему, что родители оставляют своих детей, и не просто на попечении бабушек, дедушек, они оставляют своих детей просто в домах. И эта тема табу, никто об этом не знает, чтобы ничего этим детям не случилось. И таким образом у меня получилось найти 5 героинь. И мы создали о них фильм, и тут вдруг, после 3 месяцев, одна из наших героинь становится премьер-министром Молдавии. Это сама жизнь это просто. Судьба. Да. Но время ограничено. Я вас просто спрошу очень коротко ответить. Фейк-новости, почему мы на них клюем? Очень коротко. Потому что у нас нет критического мышления. Мы верим какому-то источнику, каким-то людям, но не умеем проверять эти источники. Спасибо, ваша позиция понятна. Переходим к следующей новости. Она тоже будет касаться прессы. Итак, в продолжении разговора о наших латвийских газетах, следующая тема. Латвийская ассоциация издателей печатных изданий надеется на поддержку правительства в решении вопроса доставки газет, журналов во все регионы Латвии. Как сообщалось ранее, для издателей прессы сейчас самой актуальной темой является та новость, что правительство отказывается компенсировать Латвии СПАС те затраты, которые у них появляются за счет доставки, вот, как я уже сказала, печатных изданий, неважно, там, в регионы или в столицу нашей страны. Да? И в этой связи Латвия СПАС не хотят уже этим заниматься, а чтобы газеты или журналы все-таки были бы доставлены до адресата,
Печатным изданиям уже придется поднимать тарифы, ну и остальные суммы расходов, которые это все содержится. На ваш взгляд, вот насколько это правильная политика, учитывая, что у нас, например, на приграничных территориях и так еле-еле ловится латвийское радио, да, и латвийские телевидения. Я знаю, что вы проехали путешествие по Латвии, да, и знаете эту ситуацию как нельзя лучше. Да, я сейчас наблюдала за этим, разговаривала с людьми, именно была в глубинках разных, и отчасти тоже... вы знаете, в Латвии я считаю, что нужно сохранить эту традицию, что газеты еще кто-то выписывает, потому что, например, в Большой Польше выписывают только концерны какие-то или по работе кому-то надо. Люди привыкли, идут в киоск и покупают. У них нет вообще такой-то культуры, как бы. А я эту культуру знаю давно, с детства. Мы всегда выписывали газеты. И для жителей это вот такая традиция, которая поддерживается. Есть интернет, у них у всех есть планшеты, допустим, да, и смартфоны, но они привыкли к этой газете, да, как бы. Что нужно, что можно было бы придумать, да, из практики? Вот у вас здесь почтовый ящик, я думаю, не знаю, английский или американский, вот в Англии, например. Возможно, что, чтобы жители сами датировали прессу. Таким образом, что если она хорошо пишет, мы хотим получать новости, и это будет очень стимулировать и журналистов, и издателей, чтобы они хорошо издавали. Да? И я готова, как в Англии, например, абонемент платят, и сам житель каждый год решает, на какое BBC 1, 2, 1, 3, 4 программу я хочу дать. Да? Я вас перебью, но здесь люди платят за подписку. Это своего рода тоже дотация. Конечно, и я выбираю то, что мне интересно. Но Латвия Спас или, например, какое-то государственное учреждение могло бы, или, не знаю, правительство могло бы датировать, потому что если, и тем самым вы спрашивали меня про фейк-ньюс, вот, пожалуйста, это источник, как можно избежать. То есть я доплачиваю свое лично, как я житель, хорошие новости, те, которые я хочу читать, те, которые проверенные, достоверные, те, которые мне нужно, да, локальные, там, не знаю, национальные. Конечно, мы знаем, что всех жителей интересуют больше локальные новости. Ну, смотрите, странная получится ситуация. Мы очень много говорим о фейковых новостях, о пропаганде, в то же самое время, с другой стороны, получается, делаем все возможное, чтобы правильный подход был бы неуместен бы вот уже в отношении жителей нашей страны. Вы знаете, что касается фейк-ньюсов, это какая-то сейчас новая такая, как бы все их пугают фейк-ньюсами, или, например, с одной стороны пугают, с другой стороны можно все, фейк-ньюс, это фейк-ньюс, да, пропаганда, дезинформация, всегда все занимались пропагандой, всегда каждый ставил свою точку зрения, занимался своей политикой. Не нужно о медиах говорить, как о средствах массовой информации, как сейчас всем нужно бояться фейк-ньюс. Дошло до такой степени, что из фейк-ньюсов делают шоу даже. Вот, например, люди не читают новость как таковую, а смотрят, где там неправильно кто-то сказал. Да? Политик что-то неверно сказал один, давайте проверим, где он это говорил. Как бы начинают, геймификация какая-то проходит какое-то, делают развлечение из этого фейк-ньюса. Да? И получается, мы теряем... Давайте обратим внимание на качественную журналистику. Давайте будем поддерживать журналистов, которые хотят делать документальные фильмы. Я уже не говорю про себя. Да. Давайте поддерживать журналистов, которые интересно рассказать про Латгалию, допустим, да, и рассказать про историю Даугавпилса, не знаю, какого-то дома, вот мы находимся в этом здании. Ну да, но хочется верить, что вас услышат, впрочем, как и нас, да, и все-таки действительно журналистика в Латвии будет качественной, самое главное, что она будет доступна для каждого жителя этой страны. Переходим к новым новостям. Руководство Саровского ядерного центра сделало сенсационное заявление о трагедии, произошедшей под российским городом Северодвинском. Физики заявили, что в Белом море взорвался ядерный реактор. Эта информация полностью противоречит той, которую распространил Министерство обороны Российской Федерации и Росатом. Напомним, 8 августа под Северодвинском во время испытаний ракеты с радиоизотопным элементом в двигателе произошел взрыв. 5 человек погибли, 3 ранены. И сегодня очень многие беспокоятся о том, а что же с экологией, да, что же с безопасностью населения, которое там проживает. И причем не только в том регионе, но и в частности в нашем тоже. Сандра, скажите, пожалуйста, многие люди сегодня говорят, что врут, говорят неправду, опять-таки пытаются что-то скрыть. Но насколько, вот если с точки зрения журналиста посмотреть, насколько вообще можно рассчитывать, что информация будет правдива, если мы говорим о стратегическом объекте, это раз, и если речь идет о панике населения, это два?
Вот это вопрос доверия, доверия к источникам информации, от которых мы получаем. Здесь огромная роль журналистов, потому что мы являемся посредниками между той информацией, которую мы получаем как факт, то есть из информационного агентства, где проверили наши репортеры несколько раз и так далее, факт это или нет. А второе, в такой ситуации обычно успокаивают зрителей в телевидении. Население, да? Население успокаивает какое-то ответственное лицо. И здесь вопрос, доверяем ли мы этому лицу или нет. Да? То есть если выступает какой-то официальный, может ли он успокоить и сказать, Латвия приняла такие-такие меры, мы сотрудничаем с тем и с тем, у нас получена информация того и того. Но что касается всех реакторов, я вообще считаю, что сейчас это влияние очень популярного сериала «Чернобыль», и что люди благодаря этому сериалу, очень жаль, что до сих пор не было такого сериала, который бы показал эту трагедию. Все боятся Чернобыля, но многие даже не знают, с чем это было связано. Да? И я скажу, что, может быть, этот сериал утрированно показывает советское прошлое, но он, по крайней мере, показал, чем была трагедия, которая, в принципе, мне кажется, это является в какой-то степени темой табу. Я могу рассказать такую очень забавную историю. Студенты Краковского и Гелонского университета между собой, студенты нынешние, да. Какой-то 90-е годы, наверное, рождения, говорят, слушай, ты смотрел сериал «Чернобыль»? Да, классный. А ты знаешь, что это было по-настоящему? То есть он человек, который, это исторический факт, о нем мало говорится. Мы о нем помним. Мы помним, как нам йод давали и так далее. Мы жили здесь около Игнаинской АЭС. И мы с этим как бы освоены. А люди, которые не знают этого, они просто боятся, Ну, а мне остается добавить, что мы сегодня обратились в Управление среды Латвийской Республики, поскольку горожане прислали очень много вопросов на предмет безопасности, связанные с тем, что произошло в России на выходных. И Управление среды, скажем так, заверило всех нас в том, что радиационный фон в Латвии не превышает допустимые нормы, и что эта авария никоим образом никак не повлияет на нашу экологию, естественно, на наше здоровье, и на безопасность всей страны в целом. Хочется верить, что это действительно так, а не просто такая, скажем так, отговорка, чтобы не сеять панику. Вы тоже не сейте панику. Будем надеяться, что мы не сеем панику, и хочется верить, что все закончится для нас благополучно. Не поддавайте сомнению. Переходим к следующей новости. Приближается начало нового учебного года, и 1 сентября в школу Даугавпилса придет около 900 юных даугавпилчан. Практически во всех наших школах первые классы уже укомплектованы, а в польской гимназии в этом году создано не 2, а 3 целых первых класса. Своего рода это достижение для этого учебного заведения, поскольку в предыдущие годы нормой был 1-2 первых класса. Сандра, вы даугавпилчанка, естественно, да, но уже длительное время проживаете в Польше. Вот на ваш взгляд, почему все-таки родители больше смотрят теперь в школу, скажем, с национальным, скажем так, уклоном, да, польская гимназия, ни для кого не секрет, что ее поддерживает польское государство. Родители, вот с чем связан выбор родителей? Мы понимаем, что первый класс ребенок идет только потому, что и туда, куда решили родители. Я очень надеюсь, что это не связано с национальным фактором, хотя это тоже очень хорошо поддерживает традиции. Я надеюсь, что это связано с экономическим развитием. Дети, которые заканчивают польскую школу, у них уже в пакете 3 языка – латышский, русский и польский. Польша сейчас, по последним данным, является второй страной по самым лучшим инвестициям, где лучше всего инвестировать после Малайзии. После Малайзии, да? В образование, да? Не в образование, по инвестициям. То есть, вы знаете, я сама мать 2 детей, и я смотрю на образование и выбор школы, поскольку я сама закончила хорошие школы здесь, в Даугавпилсе, это 6-я средняя, поздравляю всех, кто смотрит, и экспериментальная. И я считаю, что выбор школы очень важен, очень важен. И с точки зрения экономической перспектив, и ребенку, если закладывается с этим национальным фактором, о котором вы говорите, 3 языка, это он выходит на рынок труда, у него открываются больше возможностей по образованию. Все-таки Польша – это страна, в которой живет 38 миллионов людей, да? То есть это перспектива для рынка, это больше ты расширяешь свой кругозор. И изначально закладываешь лучший старт для ребенка. Поэтому даже я уверена, что из этих 3 классов не у всех есть польские корни.
Конечно, вы сказали о том, что поддерживается школа польским правительством. Да, и это прекрасно, потому что в Даугавпилсе есть такая школа, которая поддерживает традицию, у которой хороший уровень, и благодаря которой дети, кстати, не все уезжают в Польшу, они остаются здесь. Я знаю разные примеры людей, которые связаны с Даугавпилсом и хотят здесь остаться. И это является очень хорошим основой для создания хороших польско-латвийских отношений. Так что здесь есть одни только плюсы. Я вижу одни только плюсы, и не надо бояться этого национального фактора никоим образом. Все, что заложено, выходит из дома. Школа помогает родителям учить. Здесь никто поляков из них не сделает, но сделает хороших тех, кто поддерживает Польшу, Латвию. Ваше мнение понятно, да, но в любом случае 1 сентября будет праздник во всех школах в этом году, и я уверена, что в каждой школе будут и первоклассники, и десятиклассники, и двенадцатиклассники. Переходим к новой теме. Триумфом для латвийских волейболисток Тины Лауры Граудени и Анастасии Кравченок завершился чемпионат Европы по пляжному волейболу среди женщин. Это самая молодая пара на турнире, которая не оставила никому ни единого шанса. Изначально девушки стали победителями в своей группе и в упорной борьбе в четвертьфинале победили спортсменок из Германии. Затем в полуфинале была повержена пара из Испании. В финале наши волейболистки не оставили, как я уже сказала, никакого шанса спортсменкам из Польши. С чем мы девчонок и поздравляем, тем более, что Анастасия, она наша, она даугавпилчанка, и в настоящее время учится в Даугавпилском университете, а до этого была школьницей 3-й средней школы, с чем мы всех и поздравляем. Сандра, на ваш взгляд, вот такие, скажем, приятные моменты в жизни, да, может быть, кто-то и не спортсмен, но тем не менее, насколько важно для человека, далекому даже от спорта, вот такие новости? Спорт – это прекраснейший способ для того, чтобы популяризировать страну, Даугавпилс и вообще развивать локальный патриотизм. Сидя в Польше, будучи в Польше, я радуюсь каждой информации о том, что есть какой-то латвийский. Поздравляю девушек, вообще поздравляю. Это прекрасная просто новость. И поздравляю поляков, которые тоже... Это хорошо, что вместе спорт. Это, кстати, единственная, наверное, сфера, пока что, если не говорить о допинге, которая без фейк-ньюсов. Это не фейк-ньюс, это реальная победа, да. И можно только радоваться за девочек. Возвращаясь к теме, я радуюсь. Вот, например, был такой футболист, который из Даугавпилса, кстати, Руднев, который помог одному польскому клубу завоевать кубок страны. Есть сейчас, извините, да, чемпионат Польши. Это же прекрасно, да, понимаете, он с Даугавпилса, это гордость просто. Спорт — это такой Кристоф Спорзингс, который играет в баскетболе в Америке, да, это же лучше популяризации. В Польше, например, люди не знают, что такое Латвия там до конца, но знают, кто такие спортсмены, и это действительно радует. В Польше не знают, кто такая Латвия, мы же играем в спидвей. В спидвей знают. Вот именно по спорту, да, спидвей, Бытгощ, там Локомотив, они вместе и играют, но многие очень Латвию воспринимают как экзотическую страну или как бывшая Советская Республика. И мне очень радует, когда они приезжают сюда и говорят: боже, где я нахожусь, что здесь такое, что это Рига? Вообще, почему это не как Минск выглядит, да? Почему, что это, где я, да? Так что мне это очень радует. И спорт — лучший способ популяризации страны. О спорт и мир, и хочется сказать действительно, что это не последняя наша победа даугавпилская, и, насколько мне известно, вот на сегодняшний день поступила такая информация, что на Паралимпиаде следующий наш город будет представлять еще один спортсмен. Супер, просто здорово. Да, спасибо вам, Сандра, что вы доехали к нам, по большому счету вернулись на родину, да? Большое Надеюсь, спасибо не вам. в последний раз. Ну а всем остальным до свидания и всем хорошего вечера.